Иосиф Уткин. «Весна-лето». Оптимистические строфы. Как сажа свеж, как сажа чист, черт трубочист качает трубы. Вдруг солнце трах, и трубочист снегам показывает зубы. И сразу вниз, и сразу врозь труба, глаза и ноги, и воробьев счастливых горсть метнулась по дороге. Взглянул вокруг, и мать честна, и городу, и парку, загнув рукавчики, весна закатывает парку. Под песню трудится кума, счастливая натура, и сводит каждого с ума весенняя колоратура. И вот отчаянный пример: подснежники у постового. Товарищ милиционер, вы девушка, даю вам слово. И вот, любезные мои, извольте, как по нотам, так дисконтируют воробьи над золотым пометом. Ах, понимаю, как не петь, не пить или не пикать, когда графин горит, как медь, когда ручьи, как никель, когда вот так поет весна, без темпа и без метра, и дирижирует сосна и лириком, и ветром. Я это пел, когда апрель дымился на бульварах, когда жемчужная капель колевала тротуары, когда тетрадь, скрутив комок и трижды кроя матом, хотел влюбиться и не смог, рабфаковец косматый. Теперь под солнечным огнем и радостно, и тяжко. Давайте окна распахнем, как душную рубашку. И на ребяческую прыть, равняясь по поэту, чтоб даже деньги позабыть, которых, кстати, нету.